сжимала руки нервозно, растирала в них слезы, а ветер играл, дул на седые волосы, все шептала себе: жизнь — это белые полосы, и сбудутся, точно сбудутся все мои грезы. Но все страхи, все мысли и чувства — это боль, это опиум, это проколы. Это вечная осень с лицом протоколом об изъятии краденого искусства. Забывать об обидах, плевках, унижениях. Оправдание жизни — это культовый боевик. Оправдание жизни — это только миг, где утром проснуться — уже достижение. Из истерики в дрему, слепые провалы. Иногда там бывают цветные сны. И вся жизнь — это вылазки из пустоты в одном и в том же платном видеозале. С огромной неоновой вывеской «Стоп!» С потерей реальности, тратой у смысла, растут лишь зрачки. И, конечно же, числа в этой плате за выход, бесплатной за вход. Мяла руки нервозно, растирала в них грезы, одевала парик на седые волосы, жизнь стометровка. И все ее слезы, где глупое небо льет на тебя грезы. Жизнь стометровка, и все ее полосы, где глупое небо льет на тебя грезы. Вот так лучше. Леша, ебать!